Доброе время суток, уважаемые друзья, с вами снова И сегодня мы будем продолжать играть в SimCity. Останница с того момента, что мы поставили еще один. Как это называется? Слив сложный Еще один слив точный мы поставили. А, и еще поставили три парка. Вот тут, вот это звоню, вот этой звоним. И давайте посмотрим, что в Христос-паре. Если, если вы хотите со создать шахтерский город, вам понадобится также предприятие металла. Да. Да, нам это надо. И о чем же она говорит, спросите вы. Об этом. О предприятии металла. Э, Давайте 96 тонн угля или... Именно или сырой руды в день. В данный момент просто 6. Так что нам необходимо долго ждать. И опять что ли? Трубы забиты. Ах серьезно, что ли? Ч ⁇ ж мои жители так много сруда Не понимаю. Теперь должно быть лучше. Так, с товарный склад. Так, еще у нас тут сыра руда, достаточно много у нас руды. Да? И я не настроил, чтобы она экспортировалась, окей. Так, у тебя? а тебя, от тебя просто ни на что. Так, все, сейчас должна у нас экспортироваться, то есть продаваться. Сейчас забабахаем куча грузовиков везде. Так, у нас тут максимум, да. Так, сюда мы не забабахали кучу привычка с Майнкрафта. Эх, Майнкрафт, Майнкрафт. На самом деле я сейчас от него отдыхаю, от Майнкрафта. И скажите, записываете записывайте мне по нему видео, что ли? Так, что у нас? Полиции можно отложить региону, только тут пустынно. И да, я что, вам не объяснил мою тактику, которую я хочу с бабах. Итак, так обратно. В, в обратно Так, это заказ. А, Так, видите вот этот город, да? С него, с него, именно с него, я буду все продавать. То есть, в него, с этого. И... А. Хм, у нас тут нету, оказывается. А. С него. Я буду продавать. Все продавать. То есть с вот этих вот городов, вот с этих вот трех, которые я создам обязательно. Все, абсолютно все ресурсы, которые в них будут которые я буду в них добывать. Буду идти в этот город. Ну, я буду отправлять. А уже из него по морским путям и по рельсам все, все, что я добыл, будет отправляться на мировой рынок. Таким образом, я буду продавать и все будет выигрыш. А, а он на тех вот островах. Вот. А, вот, вот здесь вот есть нефть. Верно? Верно. И отсюда, отсюда, по самолетам, которые будут здесь, я буду также отправлять все сюда. Вот в этот город. Думаю, моя а тактика, вам... понятна. Думаю, она сейчас все простая. И... М -м, да. Так, скорость самая большая. Мне это радует. Так, нравится, вниз. Так, угольная шахта. Угольная шахта 46 тонн в день. Месячная поставка. А нам необходимо еще. Так, тут 45, тут 108, 206, 315. Вот сюда. давайте разместим еще один. И вот теперь наша... Она еще не до конца прокачана. Да? Ульный карьер надо еще поставить. И мы поставим его, пожалуй, где вот здесь. Тут. Вот тут тоже было бы неплохо, но, как видите, это невозможно. Ладно давайте сейчас еще лучше нашу эту шахту потому что мы можем так вот сюда замечательно так у нас сырая руда и уголь все нормально продаются это, это даже сильно радует на самом деле так что тут у нас я мечтаю видеть гонку грузовиков можно ну, нет спасибо это уже торговый город то есть вот культура, стадионы и вот этот профессиональный стадион. Но нет, нет, мы не будем это это строить, потому что мы торговый город, и нам этого дерьма не надо. Тем более это необходимо министерству Министерства туризма вот для этого. Но а я не хочу. Его так, тут я да настроился нормально. Просто почему-то я, я сказал сомневался. Так, ладно. Давайте подумаем, что нам еще необходимо. А не необходимы школы. Начальная школа. Давайте начальную школу построим где-нибудь здесь. И теперь нам хотя построить остановки. сюда, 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 и сюда, и сюда, и сюда, и сюда, и сюда. И сюда. И сюда. И сюда. Так, все. Теперь. Давайте построим Ш... еще один школьный автобус. Давайте поставим вывеску. И флаг вот сюда. Школьные кабинеты. Пока что место там есть. Так что нормально. Так, закрытая школа. Ой, сериал. Извините, я не смотрел. Так, замечательно. Замечательно, замечательно. Начальная школа закрытая прямо на работу. Вот. Так, давайте посмотрим детали. Так, у нас безработных в городе а Открытых вакансий достаточно много. я бы даже сказал, что дофига. Так, поэтому нам необходимо еще, еще, еще... Еще жилые зоны. Еще много жилых зон. Тут очень странное размещение дорог, скажу вам. Вот, например, вот тут я могу, а вот тут не могу. странно. Ладно, пускай вот так вот останется. Я думаю, тут никто не заметит. Так, что тут? Нехватка рабочего. Да, сейчас все будет. Е! Перетеряйте металлы, одобрен Офигенно. Сейчас мы их построим. Сейчас мы их быстренько построим, но не сейчас. Так, теперь давайте сейчас построим еще школьное автобусное станка. Кокольное. Чтобы все работало. Так, теперь, теперь, теперь. Э, вот предприятие металлы 37500 нормально мы их поставим вот тут вот здесь мы их поставим вот так вот это прям на работу доход 700 и круто классно так следующее что мы построим это будет отдел отдел сплавов чтобы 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 построить вот это ловильный завод Он будет делать сплавы, естественно. А сплавы, они продаются по... Сколько они там продаются? По, по 69 тысяч, кажется. Примерно так. Но они... О, нет, нет, стоп. Вру. По 76. Ой. Блин, 46. 46. Да, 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 да. Да, все будет, все будет, ребята. А вы что? Да нет, гораздо. ну, больше подождать. Редактировать. Сейчас, у меня офигенно настроение, сейчас я тут все редактирую. Да, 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 замечательно, просто идеально. Черт, закрыто, прямо на работу. Сейчас серьезно не хватает рабочих. Черт. А знаешь, нам блин, просто уголь или руин, сверху. Да, да, знаю. Знаешь? Уже, уже наполовину все есть. Сразу чуть-чуть, ребята, подождите. Что тут? Очень. Подождите. Подождите. Скоро все будет. Надеюсь. Так, запрос на стримеции дома одобрен. Это классно? Так, давайте сейчас построим еще немного дорог. Вот сюда вот. Вот сюда вот. Да, дорогие вообще. Вообще неровные, вообще ни капли. Так. Здесь у нас будет коммерческая зона, а вот здесь у нас все вс Нужно Ну что